ну-ка, сейчас я гляну на такой скорости, если газ в пол нажать, насколько быстро он разгонится. Сейчас машина проедет. Давай, пошел. Трехтонная машина на парах 3,5. На 35-х колесах вообще как самолет. Офигеть. Что ж тут будет, если 5.13 пары поставить? Охереть. У-ху-ху. Нам уже тут чуть-чуть тормозить, да? Вон где машина стоит на тормозах.